Как мне тебе понравится стать мрачным и непонятным, а может быть, вдруг прославиться поступком невероятным, или вдруг стать мятежным, порывистым и упрямым, а может быть, нежным-нежным и ласковым, самым-самым. А то вдруг лукавым глистым, сплетающим ловко сети. Или простодушно чистым, доверчивым, словно дети. Или стать искушенным в жизни, солидным и мудрым очень. Так, словно бы, между прочим, роняющим афоризмы. Разгневать тебя мне, что ли, поссорясь с тобой всерьез? Или рассмешить до колик, до радостно глупых слез? Богатым прийти к бедным, с подарками или без? Словом ли вдруг хвалебным поднять тебя до небес? Что делать? Куда направиться? К другу или врагу? Откуда решение явится? Как мне тебе понравится? Понять уже не могу. А ты будто бы и рада терзать меня, как юнца. Но только любовь не надо испытывать без конца. Запомни мое пророчество. Когда-нибудь, как во сне, страдая от одиночества, ты снова придешь ко мне и бросишь и спесь красавицы, скажешь: встречай, чудак, я с сердцем не в силах справиться. Ну как мне тебе понравится? И я улыбнусь: никак.